Работники автомобильного завода вышли под стены мэрии, требовали выплаты зарплаты за вынужденный простой повышение уровня оплаты труда. Сегодня из 20 тысяч работавших на автозаводе осталось только 6. Они еще помнят, как работали в 3-4 смены и наполняли пятую часть областного бюджета. Сегодня на ЗАЗе уже все не так. Те, кто остались на предприятии, обеспокоены сокращениями, не меньше тех, кто за проходной. Вынужденные простои не дают заработать. В воздухе фактически пахнет забастовкой. Эту ситуацию переломить практически невозможно. Только совместной борьбой только поддержкой друг друга. Друг друга они, а не... потому что профсоюзы, насколько я помню, у нас не работали. Под самыми людоедскими приказами и распоряжениями всегда была подпись согласована с профсоюзом. Необходим разговор и с руководством, и с собственником предприятия, для того, чтобы они дали гарантии. Первое, сохранение рабочих мест на предприятии. Второе ⁇ сохранение средней заработной платы на уровне до кризисного состояния автозаза. И третье ⁇ гарантии того, что людей не будут преследовать за их активность в отстаивании своих позиций. Антон работает маляром в цехе по окраске пластмассовых изделий. Пока все было хорошо, получал 4 тысячи. Правда, за два месяца похудел на 27 килограммов. Параллельно учится в институте. Жена в декретном отпуске. На руках маленький ребенок. Сейчас не знает, как жить. Не устраивает простой, который у нас был в январе месяце, не по вине рабочих. И также две трети мы не получили, чтобы грубо говоря по законодательству нам положено заработной платы ну, мы примерно посчитали я получу 1100 гривен и как быть ну как, как жить в молодой семье никакой охоты ни у кого нет работать потому что относятся э, как говорится ты никто и звать тебя никак люди находятся в невидении люди не уверены в своем будущем. И фактически находятся в панике на данный момент, потому что не могут не прокормить ни свои собственные семьи, не могут обеспечить своих детей. На митинге принимают резолюцию с требованиями. С ней отправляются в горы с полком. На встречу приезжают представители предприятия. Обещают 809 тысяч за простой. Основным цехам выплатят уже в этом месяце. Остальным в апреле. Мы не делим выплату, допустим, на три части. На каждого человека мы просим. Вот вы можете там в данный момент подождите там. Мы подходим с той точки зрения. Если у кого-то есть какие-то кричащие действительно ситуации жизненные, он должен подойти к начальнику цеха. Вынужденный простой предприятие ушло не от хорошей жизни. В результате так называемого утилизационного сбора в России продукция Зазов заражала примерно на 800 долларов. Это сделало ее не слишком конкурентоспособной. По большому счету надо вступать в таможенный союз, считает Александр Зубчевский. Это позволит нам существенно улучшить ситуацию как с промышленностью, так и в целом с экономикой нашей страны. Рабочие требуют государственных гарантий труда и его оплаты. Правительство уже пошло навстречу, вводят повышенную пошлину на импортные автомобили. Правда, на самом предприятии это кардинально проблемы не решит. В лучшем случае только в середине года смогут выйти на 20-дневную рабочую неделю, говорят в менеджменте завода.